Сегодня я хочу вам показать очень вкусный и сытный сэндвич на чиабатте с соусом песто, авокадо, оливковым маслом, творожным сыром и шпинатом. Его можно приготовить как на завтрак, так и просто на перекус. Дает довольно долгое насыщение, но это, я думаю, понятно по ингредиентам. Все делаем, как показано на видео. Можно чуть быстрее выкладывать авокадо, но ничего страшного, что я делаю медленно, зато аккуратно.